Пришла помпа. 80-ка большая. С посторонним шумом. Посторонний шум в двигателе и дым. Сейчас будем разбирать, отсоединять саму помпу, добираться до двигателя и выяснять, в чем проблема. Что вопрос, скорее всего, будет по двигателю. Вот. У нас сама помпа прикручивается, двигатель, точнее, помпа прикручивается 4 болтами на такую станину. То есть, в общем случае, в общем сложности надо открутить 6 болтов, чтобы отсоединить помпу. Так, все, теперь отсоединили помпу. Еще остался двигатель с другой стороны. Открутить 2 болта. И потом будем пробовать извлекать саму помпу с двигателем. Все, открутили. Сейчас пробуем доставать. Вот она досталась у нас. Сейчас что нам делать? Первым делом откручиваем, чтобы добраться до двигателя, нам надо соединить саму помпу. Хорошо зажато. Вот, он хорошо постарался, зажал. Так, сейчас мы ее так, вот все, сейчас последние болтики откручиваем. У нас появляется вот у нас эта вот часть у нас ставится. Вот, и нам нужно открутить вот этот вот болт. Здесь он будет головка на 12. Открутили. Сейчас надо сбивать эту чугунную штучку, крыльчатку эту. Так, сняли саму крыльчатку. Сейчас включим 4 болта, которые держат переходник под помпу. Соединили это все. Так, теперь что надо сделать? Нам надо слить масло самой помпы. Нам надо, чтобы разобрать двигатель, перед разборкой, надо слить масло с картера двигателя. Сейчас сольем это. Так, все, сливаем масло с двигателя. Смотрим, что за оно. Вот. Обычная вода получается. Эмульсия с маслом. Сейчас будем сольем, раскрутим, проверим. Все, чтобы... Так, все, слили масло. Сейчас откручиваем крышку картера. Тут у нас идет 6 болтов.
все. Так, все, достаем распредвал. Вот такой здесь мощный идет. Смотрим, все вроде как на месте. Ничего нигде не отломало. И вот видно, что по стенке, что здесь просто эмульсия. Эмульсия. По сальнику пускать не должен был. По сальнику. Скорее всего, это или через воздушный фильтр попала вода. То, что других вариантов не должно. Ну, в общем-то, все тут выяснили, что почему задымило. Потому что эмульсия, она стала более текучая, кольца не успевали снимать, и дым, поэтому белый с водой. Все очень понятно.